Нет. Я завтра поеду. Да? Дом по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И костюм на гвозде, шаг в рукаве и перчатки в карманах. Шепчет подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в двери. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится голос: прощай. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в двери. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь.